Я родилась на улице в картонной коробке. Плохо помню то время, погода была не лучшая. Мои глаза были закрыты, но на слух я улавливала дикие завывания ветра, чувствовала жуткий, пронизывающий шкуру холод. Когда я в первый раз открыла глаза, от коробки остались лишь ошметки. Что значит жить на улице? Я впиталась материнским молоком, которого всегда не хватало. Нас в помете было 3, но выжила лишь я. Брат медленно угасал и после долгой борьбы умер от голода. Сестра прожила чуть дольше. В один особо дождливый день она упала в колодец и заснула. Навсегда. Мама оберегала меня как могла, но забота обо мне, потеря остальных щенков, плохие условия жизни отбирали силы, и вскоре не стало и ее. Я долго бродила по улице, убегая от диких кошек и злых, бездомных собак. Искала еду, ковыряясь по мойках, поедая отвратительную гниль, лишь бы выжить, только бы спастись. Как-то раз, совсем ослабев, я попала в руки к дворовым мальчишкам. Я никогда не забуду тот ужасный день. Меня били, рядом со мной что-то взрывали, не обращая внимания на мои вопли. Я не понимала, что сделала не так. Мне было ужасно больно. Я чувствовала себя пустым местом. За что так со мной? Вдоволь наигравшись, меня бросили умирать. Я лежала в холодной грязной луже и не могла пошевелиться от боли. Все мое тело было в ранах и ожогах. Некоторые кости были сломаны. Думала, это конец. Но случилось чудо. Как лучик яркого солнца в темноте появился волонтер, который спас меня. Сейчас я живу в приюте, рядом с такими же несчастными подкидышами. Тут о нас заботятся. Нас кормят, лечат, содержат в тепле и любят. Всех. Неважно, какой породы или роста, для волонтеров, спасших нас, мы одинаково дороги. Что бы я пожелала? Чтобы ни одно животное не испытало того же страха и горя. А еще я хочу найти собственный дом, где меня будут любить и оберегать. Там, где я буду нужна и кому-то дорога.